что ж, хандра болезни уходит на второй план, когда приходит срок копать картошку. Погода, сами видите, у нас туманная, время к осени. Картошку надо копать, и в принципе из посаженных 8 рядов 3 мы уже выкопали. У нас остается 5 рядов, не так уж много, поэтому копаем, копаем, еще раз копаем. Картошка в принципе нас очень радует. Урожайность пока точно вам сказать не можем, потому что сажали мы 6-литровым ведром, а собираем 10-литровым. Ну, где-то получается мы 8-7 ведер собираем 10-литровых. То есть, ну, сделаем небольшую арифметику и обязательно вам скажем. Картошка у нас немножко заросла, потому что болели. Но ничего страшного. Супруга у меня вчера прошлась трактором и немножко привела это все в порядок. Поэтому копать, копать и еще раз копать. Серега, кукурузу поделимся? Мы никогда не скашиваем с картошки, потому что мы разработали свой собственный метод, так сказать, копки. Один человек стоит с этой стороны, ну, собственно, Андрей копает вилами, а я за ботву вытягиваю. И тогда получается меньше нагрузки на спину, ну и просто удобно. Вся картошка сразу кустом достается, и вот она вся видна. Ну да, только такой маленький нюанс, то что земля должна быть чуть-чуть влажной, потому что по сухой земле сложно копать ее. Да, когда вот сейчас маленький дождичек прошел, как раз вот идеально. К осени все зарастает вот этой травкой. Раньше никогда ее не видела, ни в Орловской области, ни в Рязани. В этом году узнала, называется она по-простому американка или культурное название галензога. Завезена она из Америки, поэтому в нашей местности у нее нет ни естественных врагов, никого. И она вот так хорошо растет. Получается, что она лезет именно там, где было чисто. То есть там, где уже все было прополото, она вот вылезает, когда ботва полегла. Но в принципе это однолетник, убрать его несложно. Кроме того, она съедобная для кроликов, даже там она что-то улучшает работу суставов. Так что хоть сам ее ешь, пожалуйста. В этом году решили мы семенную картошку отбирать сразу на поле, потому что кусты бывают откровенно разные. Бывает, например, вот такой позорный кустик, и если взять от него семенной материал, несмотря на то, что размер у него подходящий, понятно, что в следующем году результат будет не очень хороший. А бывают очень даже урожайные кусты, например, вот такой куст. Вот, например, это один куст картошки. Вот еще один. То есть лучше брать семенной материал от хороших кустов. И желательно с ним не мельчить. Я беру вот такую картошку, которая все-таки покрупнее куриного яйца. У нее больше запас питательных веществ, кусты вырастают более крупные, ну и потом результат более хороший. Ну что ж, ряды у нас 10-метровые. Из этих 10-метровых рядов получается вот такой замечательный результат. Вот такая вот картошечка. Маленькая. Очень маленькая. Очень приятно. По урожайности получилось 1 к 10. То есть одно ведро с метра грядки. В принципе, довольно-таки неплохие показатели. Дальше будем смотреть, что покажет у нас белая картошка.
Гадские гусеницы нашли капусту и активно ее жрут. Капусту надо обработать, а там не пролезть. С одной стороны ее поджимает кормовая свекла, с другой стороны красная свекла. Между капустой все заросло сорняками, поэтому сейчас сначала буду убирать свеклу, полоть и уже вечером будем травить. Посадили 2 грядки кормовой свеклы на пробу, думали, будут ее есть кролики. Но кролики едят только ботву, причем только сами листики, даже черешки они не едят. Однако кормовая свекла нас сильно спасла, пока мы валялись с короной, потому что с температурой невозможно было косить траву, а так нарываешь ботвы, и кролики сыты. Вот такие огромные свеколки вырастают. Жалко, что пока нет своих поросят, но пока съедят соседские поросята. А ботву уже оставлю на грядке в качестве мульчи. Она быстро перепреет, будет хороший компост. Ну вот свеклу я победила. Получается, что с одной грядки хватает ботвы, чтобы замульчировать 2. С этой стороны к капусте уже есть подход. Надо залезать глубже. Чем хороша свекольная ботва, она ничем не болеет. Поэтому это, конечно, замечательное органическое удобрение. В прошлом году я ее заделывала в землю, закапывала. Но при более глубоком рассмотрении этого вопроса, изучения, узнала, что все-таки так делать не стоит. Потому что большая масса зеленой травы начинает в земле гнить, и червяки земляные с ней не справляются. Поэтому лучше всего, конечно, ее чуть-чуть подвялить, измельчить, и после этого уже заделать верхний слой. Но это, мне кажется, слишком много телодвижений, поэтому я ее просто оставляю на грядках. Она естественным образом сама немножко завянет на солнце, немножко перепреет с дождями, и уже все это за осень перепреет, съестся земляными червяками дождевыми, потом бактериями, и будет замечательное удобрение вместо навоза. Вот они, гадкие гади, сидят и жрут мою капусту. Сейчас соберу вручную самых крупных, а вечером опрыскаем. Открылся подход к капусте, и вот обнаружилась такая красавица. Пора ее срезать. Вот такая абсолютно идеальная красотка. Цветная капуста, которая при этом еще имеет вот такой приятный салатовый оттенок. По вкусу она абсолютно такая же, как обычная цветная, но красивая. Хорошая, наверное, по весу где-то килограмм получился. Ой, какая тяжелая. Вот такая. Мы, к счастью, гусеницы съели только буквально одно растение, и то не сильно они его пока повредили. Успела я вовремя заметить. А вот таких красоток оказалось 2. К вопросу о народных методах борьбы с насекомыми. Очень часто слышишь, что если посадить рядом с капустой бархатцы, там мяту или какие-то другие растения, которые имеют резкий запах, то капустницы-бабочки, услышав их запах, поймут, что это не капуста, а бархатцы, и улетят куда-то далеко-далеко, потому что зачем же им откладывать яйца там, где непонятно чем пахнет. Но, однако, вот мы видим результат. Да, конечно, не вся капуста, к счастью, поражена у меня гусеницами, но вот, пожалуйста, куст, который полностью обожрали, я не успела, пока болела, не успела за ним уследить. Вот стоят бархатцы, рядом растет датура, которая воняет тоже, дай бог, и вообще она ядовитая.
За ней растет сельдерей, то есть капуста со всех сторон окружена разными резкими запахами. Однако это никак не помешало белянкам. Поэтому все, кто это говорят, это просто теоретики, а практики знают, что это все не помогает. То есть единственный способ борьбы с насекомыми – это либо яды, либо биологические инсектициды, которые на основе бактерий. Вот и все. А все эти бархатцы – это мертвому припарки. Ой-ой-ой, чуть-чуть не уследила, а тут уже выросла фиолетовая капуста. И даже она уже пошла разделяться. Надо срочно срезать. Похоже, в этом году с кукурузами пожадничали. Ну так, совсем немножко. Мы ее уже едим, едим и едим и едим. И вот это только с полряда. А у нас таких рядов 6. Я вообще в ней не понимаю. Ну вот смотри. Вот такая вот, допустим, она еще белая внутри. Видишь? Хвостик такой светленький. А вот, допустим, вот эту возьми. Вот мне хвостик, видишь, уже такой темненький, сухой. Вот она уже спелая внутри. Вон как понятно. По сухому хвостику. А когда вот он наполовину сухой, то можно приоткрыть, посмотреть. Конечно, тоже созрела. Ну что ж, ребят, прошелся я по одному ряду, собрал 3 ведра кукурузы, всего у нас рядов 6, поэтому думаю, на следующий год надо сажать 8.